В Днепре средь бела дня водитель, который нарушил правила дорожного движения, расстрелял двух копов. Сегодня эта трагедия продолжает обрастать новыми подробностями. Как оказалось, убийца – боец скандального батальона «Торнадо» Александр Пугачев. Он уже год как находится в розыске за кражу людей и изнасилования. Чем же занимался Пугачев в Днепре? И правда ли, что расформированный и запрещенный батальон «Торнадо» перешел в подполье и стал на тропу войны с Министерством внутренних дел? Секретные материалы покажут то, что на самом деле скрывается за этой трагедией. Ей было 36. Каждый день они рискуют жизнями, чтобы защищать правопорядок. Это очень важно. У нее осталось двое маленьких сыновей. Лежу на парень и сразу почувствовала, что это она. Сразу в больницу. Мы три часа сидели под операционной, но ничего не могли сделать. Ольга скончалась на операционном столе. Пуля застряла у полицейской в позвоночнике. Вытащить ее не удалось. Женщина прожила не намного дольше своего напарника. Артем погиб на месте погибшего 27-летнего Артема Кутушева осталась дочь. Ей только три года. Патрульных, которые с утра выехали на обычное дежурство, цинично застрелил Александр Пугачев. Кто же такой Александр Пугачев? Пугачев боец самого печально известного батальона среди десятков своих коллег по всей зоне АТО мужчина, выйди сюда Хозяин торнадо, который там рядовым милиционером, на самом деле э, в кабинете министров Украины, на посаде Радника, вице премьер министра Позже, после инцидента, всплыла интересная информация. Согласно датам на удостоверение участника боевых действий, выданным Пугачеву, экс-торнадовец умудрился получить ксиву через месяц после того, как был объявлен в розыск. Передусім, хочу зазначити, що рота патрульної служби торнадо не залучилась для проведення антитерористичної операції. Але особисто Пугачов дійсно мав право на посвідчення учасника бойових дій, оскільки він брав участь, принаймні на папері, в складі тих працівників міліції з Дніпропетровська, які були в зоні АТО. что подтверждает версию о плотной крыше, которая нависла над бойцами скандального батальона. А чего он тогда не где а был в Днепропетровске? Потому что у него был залезобетонный дах. Принимавший участие во всех темных делишках спецрота, Александр Крапачев может стать ценным свидетелем на судебном процессе и понимают это не только находящиеся в СИЗО коллеги-добровольцы-убийцы. Цикавит не Пугачев, на его життя, а те, что он может рассказать во время допитов. Можна лише робити припущення, які будуть наслідки для багатьох посадовців. Тому треба подивитися, дійсно, що буде з ці справи по вбивству. Спротивлення этому може бути колосальним. Це видно і по процесу над колегами міліціонерів убийці. Та, зрозуміло, із того, як проходив бит Олександра Пугачова в те час, коли він знаходився в всеукраїнському розвитці. Він користувався, не шифрувався, він користувався мобільним телефоном. А саме мобільний телефон видає людину. Пригадайте, як затримали Пукача. Він зробив тільки один дзвінок телефоном і його моментально вирахували. А це впродовж року. Жив собі в Дніпрі. Никого не ни от кого не ховаючись. Давайте с поставим питання, а на які він жив гроші. В любом случае, дела над торнадовцами обещают терабайты информации о их преступлениях и огромное количество фамилий пособников-добровольцев оборотней. Будут вкладаны в деньги кошты, в величезные докладаны усилия с тем, чтобы домахтись, або звильно, або засуджены на минимальные строки. Як Пгачова, так і інших членів банди Торнато. Я хочу підкреслити, що ці люди дуже багато знають. Вони обслуговували колосальні грошові потоки. Ну від злодіїв і бандитів, поліцейські оказались не такими підготовленими. Зловмішник, який очень хорошо владі зброєю, то що я зараз на відео смотри, да? он виходить і реальна збоку вот застрелювати патрульного поліцейського. В условиях войны и острой необходимости в реформах полицейских просто не успевают идеально подготовить. После э, революции гидности у нас такая правоохранительная система перестала существовать. И для этого надо было что-то реформировать и что-то давать народу, и чтобы народ более-менее спал спокойно, не переживал, поэтому появилась патрульная полиция. Дело об убийстве полицейских в Днепре вскрывает одну проблему за другой. Правоохранительные органы уже готовят законопроект о презумпции правоты полицейских. Это не просто убийство, нелепая случайность. Масса проблем, оборот нелегального оружия в стране, бывшие милиционеры-бандиты, которые как могут зарабатывают на жизнь. Добровольческие батальоны – сомнительная репутация и корыстные высшие чиновники, для которых смерть человека – просто еще одна ступенька к достижению своих целей. Сплелись в один клубок. Осталось просто потянуть за ниточку. Конечно же, полиция должна защищать граждан и иметь для этого все полномочия. Но в условиях войны это сделать не так-то просто. полицейским тоже нужна защита. Ведь любой, кого остановит патруль за самое незначительное нарушение, может оказаться атошником, вооруженным до зубов. Реакция полиции должна быть адекватна угрозе, которая исходит, и для этого, может быть, действительно нужно расширить их полномочия. И еще. Для того, чтобы избежать подобных трагедий в дальнейшем, нужно немного. Проводить обязательную адаптацию ветеранов АТО и установить контроль за оборотом оружия в Украине.